Да, ну он именно подтягивает к тебе. Молодец, какой зайчик. Он не то, что делает, он подтягивает что, лапу к себе. Да, снимаешь? Угу. Так, давай, дай, дай я пока. Ну, положи, а, да, я попробую. Давай, да. Давай, давай. Да, да, там, да. Где там тебе щекотно? Где там тебе щекотно? Где сиди? Щекотно, щекотно, щекотно. Да. <связываем> вот так, а, да? Да. Ну вот то тут -то вот точно чувствуется. Подмышка, а, да? И там дальше, наверное, не так, а здесь вот прям. А посильнее поднажать попробуй. Не, да, ему именно, мне кажется, ему щекот. Именно щекот. Не имела, ему он дым, как будто почесать хочет там. Вот так лапочку дёркает. Идем. Молодец. А вот так вот и подтягивает тоже. То есть лапочку, я сожимаю, он начинает у меня ее к себе дергать. Да, то есть я ничего не бегаю, он mm -hmm. Вот, надо ее, и хвостик, видите, шевелится. Хвост вот сюда у него. Mm -hmm. Причем mm -hmm. вот, да, вот он подтягивает. Причем, если хвост тут вот ему вот так вот я делаю, у него сопротивление идет, хвоста, то есть он вниз. Вот раньше mm -hmm. я крутила как угодно, он вообще был как-то. Вот сейчас у него сопротивление. То есть он, когда я убираю, у него на мою руку идет давление. То есть такой жесткий стал. И вот у нас он шевелится тоже. Вот, вот видите, хвост опускается. Угу. То есть там он тоже поджимает. Вот то есть. Да, хвост поджимает же. лапу и хвост у не поджимает. А еще там, может, копалась сделать. я попробую сейчас сделать.